Добрый день, уважаемые подписчики! Сегодня у меня автомобиль Mitsubishi ASX 2013 года выпуска. Двигатель 1.8 бензин, вариатор, передний привод. Пробег на автомобиле 448 тысяч километров. Товарищ заехал, говорит, что-то загремело, зашумело, потом пропало, потом опять появилось, говорит. Открываю капот, заведу двигатель. Какой-то из роликов зашумел, загремел, сниму ремень, хочу. Сначала заведу, а потом сниму ремень, проверю. Сейчас работает идеально. Это как так? Вообще никакого шума. Вот только что машину загонял, так гремел. Так, ну ладно, пусть поработает. Пусть поработает момент. И глушил, и газовал, и опять глушил, заводил. Вот все, звука никакого нет, работает нормально. Что такое? Но я полагаю, что вот этот верхний ролик, который у нас над генератором, шум от него, потому что рокот по кронштейну идет. Я сейчас заглушу автомобиль. Включу аудиозапись хозяин, которую присылал. Андрей, слушай, вот как масло поменяли, слышишь вот звук? Это звук работы двигателя. Какой-то прям вот резко. Я сегодня с утра не подумал, что-то это. А сейчас коробку включу, газ куда, тогда пройдет. То ли динамо, то ли сам ремень, вот не пойму. Что за херь такая? Не знаю, слышно где телефон? Погазовал, он как пощадил. Вот такой вот звук, а сейчас не хочет проявляться. Ну еще раз попробую завести. Проявился. Проявился. Вот он. Так, поднимаю автомобиль, снимаю колесо, снимаю пыльник пластиковый и скидываю ремень. Поднял автомобиль, снял колесо, поснимал клипсы и вот эту часть пыльника убираю. Здесь добираюсь до натяжителя. Камеру немножко переставлю. Вот. Если посмотреть, вот у нас натяжитель. Накидной ключ на 17. Одеваю. Вот он, на отлив. И снимаю ремень. Ремень еще в хорошем состоянии.
Ну вот эти ролики, что я добрался, все нормально, не шумят, ничего. Опускаю автомобиль и проверяю верхний ролик, на который у меня подозрения были. Отпустил автомобиль. Да нет, тихий. Генератор тихий, обгонная муфта рабочая. Что такое? Так, головка на 14 беру, откручиваю. Освещение поставил. Трещоточный ключ удлиненный на 14. И выкручиваю его. Претензий к нему нету. Но рокот с него шел. Ну-ка, раскручу его, сейчас возьму. Но я не могу этот ролик раскрутить, но крутится-то он мягенько. Никаких люфтов, никаких закусываний, ничего нету. Я просто другой. У меня есть живой. Я другой поставлю. Накину ремень и проверю, как он будет работать. Просто бежать сейчас сразу покупать ролик, а прослушать не могу. Шум идет именно вот с этого ролика, с верхнего. Остальные вроде как все тихо себя ведут. Генератор тоже тихо себя ведет. Вот именно основной шум с кронштейна этого ролика. Так, одеваю ремень по ручейкам и потом заведу, попробую. Так, ремешок я одел. Вот схема установки приводного ремня на 1.8. Либо сначала зарисовать, либо найти схему и потом снимать ремень. Потому что когда снимете, вроде бы все понятно, а когда будете ставить, уже ничего не понятно. Завожу, проверяю. Но опять нету никакого шума. Все крутится нормально. Но я теперь все равно погоняю. Поглушу, позавожу, поглушу, позавожу. Дам поработать, чтобы исключить. Если шума не будет, значит однозначно этот ролик под замену. Ну и остальные там два ролика тоже надо будет заменить. Ну в данный момент никакого шума. Попробую пару раз на камеру завести, заглушить.
Ну нету пока. Пока все тихо и спокойно. Гоняю, проверяю. И грел, и гонял, и глушил, и заводил много раз. Но нормально все. Сейчас звук не проявляется никак. Залез, посмотрел. Сейчас, наверное, закажем 3 ролика новых. И ремень. Когда посмотрел ремешок, он уже больше 100 тысяч отходил. И ролики также больше 100 тысяч. Получается 140 тысяч они отходили уже. Надо менять 141. И еще вот здесь увидел. Антифриз подтекает на радиаторе. Надо будет радиатор менять. Ладно, сейчас еще раз попробую раз-два заглушить, завести. И можно будет ставить пыльник и собирать. Да нет, все нормально, все хорошо, получается, все-таки действительно зашумел этот ролик. Ну, вот так вот его крутишь, я вообще не скажу, что он может зашуметь. Ладно, сейчас покатаемся, пока новые ролики и ремень придут, покатается хозяин, посмотрит, и там уже будет видно. Устанавливаю пластиковый пыльник снизу, устанавливаю правое колесо. И на этом поиск постороннего шума пока я закончил. Всего вам доброго и до новых встреч. Все-таки после того, как камеру выключил, я еще несколько раз заводил, глушил, заводил. И опять пошел этот грохот. Здесь я открутил болт на 12. Расширительный бачок в сторону немножко вот так вот смещу. Выкручу болт подушки, снизу двигатель поддомкрачу. Домкрат я через брусок поставил. Здесь 2 болта, головка на 10 открутил. И вот эту часть я снимаю. Здесь увидел еще вот этот побежал тройничок. Помимо того, что радиатор, вот тройник, я его даже не трогаю. Он побежал как здесь, так и здесь, и капает он на радиатор. Его тоже надо менять, закажем, как и радиатор. Так, сейчас выкручиваю вот этот болт, приподнимаю двигатель, снимаю крышку с обгонной муфты. Я муфту дергал, не знаю, сейчас получится, не получится. Вот. Нет, стук проскакивает. Хотя муфта работает, она прокручивается, но она, видать, и проскальзывает вперед под нагрузку. Я ее сначала, когда снял, потрогал. Вроде как все исправно, и я на нее грешить уже не грешил. Потому что звук вот с этого кронштейна идет. Но генератор тоже на этом кронштейне стоит. Хотя вот здесь на кронштейне звук громче, чем на корпусе генератора. И поэтому меня смутил вот этот ролик. Его поменял. Но, оказывается, не этот ролик.
Болт я открутил. Гайку, вернее, болт вытаскиваю на 17. И болт и гайка на 17. Ну а теперь по максимуму приподнимаю, поддомкрачиваю вверх. О, все. Чуть только шевельнулся кузов. Беру крышку, отщелкиваю с генератора. Пластиковую. С обгонной муфты. Ключик замерю. Вот такой вот ключик. Да, заходит, но шестигранник я не смогу вставить. Получается вот такое расстояние от ключа. Это если только подрезать шестигранник. Сейчас на 10. Сейчас подумаю, у меня где-то обломанный есть, я его подрежу по длине. Я, по-моему, открутил. У меня была бита сломанная. Вот сейчас здесь все стоит. Вот ключик. Удлиненный ключик на 10. Как раз сюда эта бита хорошо входит. Это широкий на 17 рожковый. Вот шестигранник. Я его отпилил 48 миллиметров. 48 миллиметров шестигранник. Взял ключ. У меня есть на 22 и есть на 17. Вот на 17. И по-моему шкив открутился. Совершенно верно. Я смог его открутить, не снимая генератора. Вот он шкив. И вот так вот, если взять, вот он рабочий, он исправный визуально, без повреждений, без всего. Но, видать, в какой-то момент он начинает долбить, стучать, потому что другого как будто проскальзывает, и от этого шумы начинаются. Так-то он, опять же, мягенький. Сюда легко крутится, обратно он. Непонятно. Четкого шума нет. Все ролики по факту живые. Но что-то шумит. Заказал муфту. Муфта придет. Буду ставить. Может быть и генератор. Сейчас буду крутить генератор, слушать.
Дождь на улице идет. Я здесь поставил ключ этот, тиски зажал. И взял старый ремень. И давай гонять. И смотрите, вот так он прокручивается, все нормально. А бывают моменты, когда он туда и сюда назад. Он не стопорится. О! Вот он. И вот это проскальзывание и дает грохот. Все-таки действительно, сейчас пока нормально, не попадается. Вот. Вот. Опять не хочет. Вот сейчас опять не хочет проскальзывать. До этого я его попробовал, он проскальзывает. Ну, все нормально работает. Если я сюда тяну, он, видите, назад не крутится. А в каких-то положениях, моментах он начинает назад прокручиваться. Сейчас не хочет. Сейчас нормально работает. Непонятно. Своей жизнью живет. То работает, то не работает. От этого и шум то есть, то нету. Все нормально работает. Починил, можно ставить. Только ставить буду другой. То, что быстро привезут, это фирмы Marshall. А это все-таки Ина была. Made in Germany. Ну, будет стоять Marshall. Сейчас работает исправно все. Назад не возвращается. О, вернулся. Вот. Ремнем можно сделать, а руками нет. И получается, он где-то в какой-то момент попадает, не закусывает и начинает стучать. Ну, это мои предположения. Жду шкив. Привезли мне шкив Marshall MS 5170. Дело в том, что дождь у нас не прекращается. Продолжает идти, будет шумновато маленько. Рекламный буклет. Шкив один в один. По высоте один в один. Ключ один в один. Так, резьба. Но я думаю, резьба тоже подойдет. Да, резьба тоже отлично подошла. Беру, затягиваю немножко. О, установил.
И все. Затянул. Ставлю на место болт подушки. Опускаю двигатель. И закручиваю болт, то есть вернее наживляю, закручиваю гайку, затягиваю, домкрат убираю и одеваю ремешок. Затягиваю болт, ставлю ролик. Я крышку не поставил. Крышку на шкив. Все, шкив, крышку закрыл. Ролик прикручиваю. Затягиваю его. Одеваю ремешок и заведем, попробуем. Ремень я установил, по роликам проверил, все стоит на месте, все ручейки по своим местам. Расширительный бачок я пока не ставил, просто в стороне стоит. Хотя, чтобы он не сполз, я его на направляющую поставлю. Завожу, проверяю. Сейчас обороты высокие, двигатель холодный, поэтому прогреваю, смотрю, но в данный момент никакого постороннего звука нет. Взял стетоскоп. Самое забавное, знаете что? Когда был неисправен шкив, тот предыдущий стучал, звук передавался именно на этот кронштейн. Сейчас этого звука нету. Все, сейчас спокойно. Вот так вот. Неисправный шкив. В то же время он вроде бы как исправный, но он проскальзывает и издает звуки. Ладно, двигатель прогревается, глушу, завожу, проверяю. Ну а пока ставлю здесь вот эту крышку, прикручиваю и притягиваю болт крепления расширительного бачка. Двигатель я прогрел, несколько раз заглушил, завел, звук не проявляется. Еще на камеру раза 4-5 заглушу, заведу, и можно устанавливать защиту снизу пластиковую и колесо.
Ну вот и все. Экспериментировал. Было подозрение у меня на верхний ролик, вот этот направляющий, а оказалось все дело в шкиве генератора, в обгонной муфте. Ну, заменил, не снимая генератора, получилось. На этом устранение постороннего звука я закончил. Всем, кому понравилось, ставьте лайки. Подписывайтесь на канал, на телеграм-канал, на Рутуб, на Дзен, на ВК. Все ссылки в описании под видео. А также номера деталей, которые я использую, тоже в описании под видео. Огромное вам спасибо за вашу поддержку, за донаты, за комментарии, за лайки. Всего вам доброго.